Всем привет, ребята, Альфа на. Не понимаю, что за звук в моторе, 72 куба. Сейчас. Так, покажу. Что вот за звук, блядь? Вот тут отдает. И вот в этом месте больше всего. Можете подсказать причину? Вот в этом месте грохотает больше всего. И вот тут снизу. Как-то так. А вот когда еще одна фишка. На высоких оборотах такой фигни почти нет.